Я хочу перейти к другим нашим политзаключенным. И самый из последних вопиющий случай, это, конечно, дело Эдема Бекирова, так называемое. Сейчас мы посмотрим. Я просто расскажу, что это за человек. Это человек поехал, он очень больной человек без ноги. Поехал к маме навестить перед тем, как лечь в Киеве на сердечную операцию очередную. Да? Был задержан в городе, в смысле на Чонгаре, людьми в масках, ФСБшниками. Предъявили обвинение в перевозке десятков килограмм взрывчатки неизвестным лицом в неизвестное время, в неустановленных обстоятельствах через тайного свидетеля. Так они судят. Вот при Сталине так не судили, там даже доносчики, они все-таки были с именами и фамилиями, да, в суде, так называемым. Но здесь вообще это беспредел высочайшего уровня. Дальше мы будем комментировать дальше. А сейчас я хочу посмотреть, чтобы вы посмотрели на этого человека Эдема Бекирова. Что для нас Крым? Крым – это родина наша. Крым – это все. Лучше Крыма только Крым. Другого нету. И наши предки там, мои родители там похоронены, мои братья там похоронены. Я даже не представляю, где бы, в каком уголке мира, если бы даже мне сегодня предложили бы неимовернейшую красоту, я бы остался бы, наверное, в Жанкойских степях жить лучше. Я бы очень хотел бы, чтобы люди были уважительнее друг к другу, терпимее друг к другу. Жизнь такая короткая штука. Вперед смотришь, вроде бы, думаешь, еще 30 лет, 20 лет впереди. А когда пройдешь это все назад, посмотришь, то вроде бы не успел пожить, уже жизнь прошла. Поэтому хочется, чтобы люди понимали, что в этой жизни все приходящее, уходящее. Ничего нету вечного. А человеческая доброта, человеческая помощь друг другу, уважение и отношение друг к другу намного ценнее, чем что-либо. И кулаки сжимаются, и зубы сжимаются, и невозможно все это вообще воспринимать, когда таких людей объявляют террористами, диверсантами и так далее, и так далее. Что сейчас по этому делу? Сразу, как только мне стало известно, что это случилось, что задержали Эдема Бекирова, безусловно, я первое, что сделала, позвонила Москалькову. Там у нее какие-то были парламентские слушания, но, надо сказать, она мне перезвонила, там это уже было 9:30 вечера. И я ей рассказала эту ситуацию, насколько человек болен, инвалид первой группы. С точки зрения, да, гуманитарной, совершенно никакой. Тяжело больных людей ничего не хватает. Да, это же, да. Она, я займусь. Но вот вы понимаете, после этого мы еще 3 раза разговаривали. И все, значит, мне сразу Федотов ответил. Он мне сказал, что он всем, во все какие только органы написал, что это действительно он поддерживает. Тут гуманитарную миссию надо соблюсти. И вот они ждут ответов от каких-то их органов. Вот вы понимаете, чем отличаемся мы от Российской Федерации вот даже в этой работе? Всем. Я не пишу письмо. Я просто поднимаю трубочку и говорю, скажите мне, пожалуйста, как такое возможно? Даже когда у нас тот человек, которого мы хотели обменять, один из 23, Иванов, который вкручивал лампочку в колонии и упал головой в мусорку и умер, мы им занимались, он тоже человек. Это все равно, что, Людмила, сравнивать нравы людоедов и не людоедов, да. И мы никогда к общему не придем. У нас звонок есть, редакторы говорят. Алло, здравствуйте, вы в эфире, говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос нашей гости, омбудсмену Людмиле Денисовой. Да, добрый вечер. Я Элеонора Бекирова, дочь политзаключенного Эдема Бекирова. Сегодня 15-й день, как он находится в СИЗО. Его держат в камере спецблока под видеонаблюдениями, где очень ужасные условия. Как вы знаете, у моего отца ампутирована нога, у него сахарный диабет и 4 шунта в сердце. Нахождение его в СИЗО – это смертельный приговор для него. Врач у него был 1 раз, но не для оказания медицинской помощи, а просто поговорил с ним и все. Я хотела бы задать такой вопрос. Вы в Фейсбуке выкладывали письмо о том, что вы получили ответ на ваше обращение. Но это было 18 декабря. Сегодня 27 декабря. Есть ли у вас информация касательно здоровья моего отца? Спасибо. Вот как раз я перед тем, как вы позвонили и задали этот вопрос, говорила про Федотова, что он сразу отреагировал на то,
что он во все органы, которые могут предоставить эту информацию, сделал запросы. Но, к сожалению, вот мы тем и отличаемся, что они сделали запросы, и до сих пор от них нет ответа. Ни им, ни нам. Сегодня я снова, значит, мы все время мониторим. Думаю, может быть, они что-то напишут у себя на странице, на сайте. Сегодня я с удивлением опять прочитала, мне моя пресс-служба положила, что вот какие у нас прекрасные отношения с уполномоченной Денисовой, что она нам написала, вот эти вот все письма. А ответы где? А ответы где? Человек больной находится, тяжело. Им тяжело находится больной, да. Вот я последний раз, когда позавчера разговаривала с Москальковой, говорю, она говорит, вот, вы знаете, я заболела. Я говорю, ну вы же заболели, у вас ногу не ампутировали, нет. Вы же не находитесь сегодня в следственном изоляторе города Симферополя. Я говорю, я там была не один раз, еще при мирной жизни. И знаю, что такое, он лучше не стал. Но, к сожалению, мы имеем дело вот с такими уполномоченными. Как минимум, он должен, Эдем Бекиров, находиться в больнице. Да, конечно. Ему перевязка нужна. Мы же с супругой его на связи разговариваем. Перевязка 3 раза в день. Гноящаяся рана, от которой может пойти заражение крови по всему организму.